ПСЖ разгромил Интер в финале Лиги чемпионов. ПСЖ уже с первых минут показала, кто в доме хозяин. Парижане много атаковали и, как следствие, забили 2 мяча в ворота Интера. Постарались Хакими и Дуэ. Причем свой гол марокканец не праздновал, ведь в его активе были выступления за Интер. Во втором тайме итальянцы побежали отыгрываться, но в результате получили очередной мяч в свои ворота. Дуэ оформил дубль после паса Витиньи, выйдя на ударную позицию на линии штрафной и точно пробив в правый нижний угол. А далее был бенефис грузинского полузащитника парижан Квичи Кварацхелии. Усман Дембеле вывел Кварацхелию на свидание с Зоммером, и грузин очень уверенно пробил в ближний угол. Скамейка запасных во главе с Энрике поверила, наконец, что сегодня будет обязательно победа. В конце матча удалось забить даже молодому 19-летнему таланту французов. Баркаля оформил ассист, а Маюлю с острого угла установил окончательный счет 5-0. ПСЖ спокойно без нервов выиграл эту Лигу чемпионов. Отметим, что ПСЖ впервые стал победителем лучшего турнира мира. Парижане впервые в своей истории выиграли Лигу чемпионов. В 2020-м они играли в финале Лиги чемпионов, но уступили Баварии 0-1. Единственным евротрофеем ПСЖ до этого был Кубок обладателей кубков. Отметим, что в текущем сезоне парижане также выиграли все внутренние трофеи – чемпионат, кубок и суперкубок Франции. Таким образом, ПСЖ оформил требл в этом сезоне. Дорогие зрители, а перед тем, как мы продолжим, поставьте, пожалуйста, ваш лайк под этим видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами. ПСЖ удалось установить рекорд в финалах. Впервые в истории финалов Лиги Кубка чемпионов матч завершился с преимуществом в 5 мячей. До этого самые крупные победы в финалах были с разницей в 4 мяча. Впервые это произошло в 1960-м, когда Реал победил Айнтрахт 7-3. В 1974-м Бавария обыграла Атлетико в переигровке. В 1989-м с таким же счетом итальянский Милан в финале разгромил Стяуа. А в 1994-м тот же Милан не оставил шансов Барселоне. Теперь этот рекорд принадлежит ПСЖ. Главный тренер ПСЖ Луис Энрике прокомментировал победу над Интером в финале Лиги чемпионов. Цитируем тренера: «Мы очень хорошо подготовились, чтобы провести этот матч на таком высоком уровне. Команда проявила себя безупречно. Я очень счастлив. Было очень трогательно, когда болельщики подняли баннер, посвященный моей семье. Я всегда думаю о своей дочери. Ксана физически не здесь, но она всегда со мной, и сейчас она радуется вместе с нами. Спасибо команде за эту невероятную победу», заявил тренер парижан. Отметим, что для Луиса Энрике это уже был второй требл в карьере. В этом сезоне испанский тренер победил в чемпионате Франции, Кубке Франции и Лиге чемпионов, а 10 лет назад, в сезоне 2014-15, Луис стал победителем чемпионата Испании, Кубка Испании и Лиги чемпионов с Барселоной. Напомним, Энрике возглавляет ПСЖ с июля 2023 года. С тех пор он получил 7 титулов с командой. А вот наставник Интера Симоне Инзаги не мог скрыть расстройство после финального свистка. Цитируем тренера: «ПСЖ заслуженно выиграл этот матч и трофей. Мы разочарованы, но путь к этому моменту был отличным. Как тренер я горжусь своими игроками. Конечно, игра с нашей стороны была недостаточно качественной. Мы не выиграли ни одного трофея, но я горд быть их тренером. Мы должны учиться на поражениях и становиться сильнее», заявил тренер Интера. Наставник Интера покинет клуб после финала Лиги чемпионов. Итальянский тренер миланского Интера Симоне Инзаги в шаге от того, чтобы возглавить Аль-Хиляль, сообщает Саша Тавальери. По информации источника, 49-летний специалист не подписал никакого соглашения с клубом из Саудовской Аравии, но дал устное согласие на переезд на Ближний Восток. Зарплата Симоне в Аль-Хиляле будет составлять $25 миллионов в год.
Отметим, что поздравил французскую команду с титулом и бывший игрок парижан Килиан Мбаппе, который покинул клуб как раз перед стартом нынешнего сезона, подписав контракт с Реалом. Наконец-то наступил этот великий день. Победа в стиле великого клуба. Мои поздравления, ПСЖ, заявил Мбаппе. Присоединился к французу и бразильский экс-игрок ПСЖ Неймар. Поздравляю, ПСЖ, написал бразилец в Инстаграме. ПСЖ вошел в историю французского футбола. Парижский клуб завоевал свой первый титул в этом престижном турнире. Эта победа стала исторической для ПСЖ, так как парижский клуб впервые выиграл Лигу чемпионов, став лишь вторым французским клубом после Марселя, добившимся этого успеха в далеком 1993-м. Лидерами по количеству трофеев Лиги чемпионов остаются Реал, а именно 15 титулов, Милан – 7 титулов, а также Бавария и Ливерпуль по 6 титулов. У Барселоны таких 5. Лучшим игроком матча ПСЖ-Интер был признан молодой француз Дуэ. Дезире Дуэ стал одним из главных героев финала. На счету молодого француза дубль и результативная передача. Дуэ стал первым игроком в истории финалов Лиги чемпионов, который принял участие в 3 результативных действиях в одном поединке. Француз стал лишь 6-м игроком в истории финалов Лиги чемпионов, который забил гол и отдал результативную передачу. Среди всех из этой шестерки форвард ПСЖ стал самым молодым, кто сделал это. Также игрок стал 4-м самым молодым игроком в финалах Лиги чемпионов, который отличился забитым голом. Похоже, в Париже растет новый будущий обладатель золотого мяча. А вот золотой мяч этого года должен выиграть Усман Дембеле. Так считает наставник парижан Луис Энрике. Всех интересует, кому бы я отдал золотой мяч. Я бы отдал его Усману за его блестящую игру в защите в этом финале. Это и есть истинное лидерство в команде. Я убежден, что он заслуживает этой награды не только за титулы и забитые голы, но и за то, как он прессинговал. Он демонстрировал это на протяжении всего сезона, но в финале с Интером это было особенно заметно, приводит слова Энрике издание RMC Sport. После победы ПСЖ в финале Лиги чемпионов над Интером определилась пара финалистов Суперкубка УЕФА. В матче за трофей встретятся французский Пари Сен-Жермен и английский Тоттенхэм. Напомним, Суперкубок разыгрывается перед стартом нового сезона в формате одного матча между победителем Лиги чемпионов и Лиги Европы. Дорогие зрители, а как вы думаете, есть ли шанс у 17-й команды АПЛ в матче за Суперкубок против ПСЖ? Напишите в комментариях ниже. Лидер атак ПСЖ Кварацхелия также установил несколько рекордов в финале Лиги чемпионов. Вингер ПСЖ Хвича забил 4-й гол в ворота Интера в финале Лиги чемпионов. Таким образом, Хвича стал первым грузином, который забивал в финале Лиги чемпионов. Также отметим, что в этом сезоне Кварацхелия оформил свой квадрапул. Кварацхелия победил в 4 турнирах этого сезона, а именно Лиги чемпионов, Лиги 1, Кубке Франции, а также в итальянской серии А. Ведь именно Наполи стал чемпионом Италии, за который играл грузин в первой половине сезона. Грузинский полузащитник стал первым, кто сделал квадрапул в одном сезоне с разными командами. Кварацхелия повторил достижение, ранее дважды покорявшееся лишь одному грузину в футболе. Хвича стал вторым грузинским футболистом, выигравшим главный еврокубковый турнир. Первым был защитник Каха Каладзе, дважды становившийся обладателем трофея Лиги чемпионов в составе Милана. Всего после своего зимнего перехода в ПСЖ футболист забил 8 голов и сделал 6 ассистов в 25 поединках за клуб. Не обошлось и без драки после финального матча Лиги чемпионов между ПСЖ и Интером. Голкипер французского Пари Сен-Жермен Матвей Сафонов продемонстрировал повреждения после победы парижан в финале. Российский вратарь весь матч провел на скамье запасных, однако, тем не менее, успел получить повреждения. После матча Сафонов поделился кадрами командного празднования, на которых у голкипера под глазом отчетливо виден синяк.
Вот что заявил сам футболист. «Да, побили меня, я не знаю, где-то в толпе кто-то. Засунули локтем по ходу. Но в этот день вообще без разницы», — сказал Сафонов в эфире ОККО ТВ. Как мы видим, даже если ты не выходишь на поле, тебе все равно могут навалять, что и произошло с российским голкипером. Дорогие зрители, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео и подпишитесь на канал. Спасибо за то, что с нами.